А я тебе что говорил? Ну что, беги, меняй батарейку тогда, что? А я в твой воткнусь пока. А мы сейчас вам сыграем то, что, короче, он не умеет. Давай! Еще! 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 Еще!
дядя Аркадий бас-гитару, блядь. Аркадий. Активные звучки, это гомосексуалист. Аркадий, дайте понимаю, что он и без гитары сыграть может, но... Давай же, знаешь, побритый пять сразу нет. Все менты сосут болты. Слышь, хуеплёты, есть у кого-нибудь батарейка, пожалуйста? Бля, да ты заебал. Правда? Не, серьезно, батарейка есть у кого-нибудь типа варты, блядь, вот на 9 вольт? Варта это группа, а не батарейка. Легко, ну бля, ну легко, я верю. Нахуй активные пацаны. Спасибо вам. Тогда перестроимся и сыграем последние 3 песни, пойдем домой. Пизду! Погоди, пацаны, еще надо песни сыграть. Придешь, дать, пацаны?
Наша песенка называется «Нынче прихожу могил». Да, все, подожди, одна маленькая песня.